Палатка. Костер. Первый раз без взрослых. Была такая палатка. Брезентовая, тяжелая, пахнущая чем-то особенным. Не современная, легкая, нейлоновая, которую собираешь за 3 минуты. Советская палатка была серьезным предметом. Зеленая или хаки, из плотного брезента, с деревянными кольями и веревками-растяжками. Она весила килограммов 5 и занимала пол-рюкзака. Но она была настоящей. В ней можно было переждать настоящий дождь. В ней было свое пространство, свой запах, свой мир. Эта палатка лежала у вас дома, где-то в кладовке или на антресолях, с прошлого похода, с прошлого лета. Ты знал, что она там есть. И однажды наступал день, когда ты говорил отцу или старшему брату или другу Сереге: «Давай возьмем палатку». И все начиналось. Напиши в комментариях, сколько тебе было лет, когда ты первый раз ночевал в палатке и с кем. Подготовка к походу занимала несколько дней. Это было важной частью, может даже важнее самого похода. Составлялся список. Советский походный список был серьезным документом. Его писали на бумаге, обсуждали, спорили, что брать, а что оставить. Каждый килограмм имел значение, потому что все это нести на своих плечах. Еда. Тушенка обязательно. Это был советский походный стандарт. Без тушенки поход не поход. Гречка или рис в мешочке. Хлеб на первый день, потом сухари. Сахар, чай, соль. Консервы. Шпроты или килька в томате. Если повезло достать, сгущенка. Это была роскошь. Это было счастье у ночного костра. Снаряжение. Котелок. Закопченный, побитый, с проволочной ручкой, прошедший уже много походов. Кружки эмалированные, ложки. Спички в водонепроницаемой упаковке – это было правило. Спички в целлофане. Всегда. Фонарик с запасными батарейками. Веревка. Веревка в походе нужна была всегда и для всего. Одежда. Свитер даже летом, ночи холодные. Запасные носки – это тоже было правило, которое понимаешь только когда промочишь единственное. Дождевик или хотя бы полиэтилен. Рюкзак собирался по науке. Тяжелая ближе к спине, мягкая снаружи, палатка сверху или снизу. Дед или папа, если участвовали в сборах, смотрели на это все хозяйство и говорили что-то про то, что вы берете лишнего. Но ты знал, что все нужное. В день отъезда рюкзак был тяжелее, чем казалось. Это выяснялось сразу, как только поднимал его с пола и вешал на плечи. Тяжело. Ремни врезались. Но ты делал вид, что нормально. При всех, при родителях, при Сереге, который смотрел со своим рюкзаком. Все делали вид, что нормально. Электричка или автобус до нужной остановки. Потом пешком, по дороге, потом по тропинке, потом иногда совсем без тропинки, через лес. Компас у кого-то был. Советский, круглый, в металлическом корпусе, немного тугой. Карта туристическая, бумажная, сложенная гармошкой, уже потрепанная по краям. Первые километры шли бодро. Разговаривали, смеялись, пели что-то. Рюкзак казался не таким тяжелым, когда идешь в хорошем настроении. Лес вокруг был живым. Птицы, белки, иногда зайцы выскакивали на тропу и смотрели на вас секунду, прежде чем исчезнуть. Потом километра через 3 начиналось по-настоящему. Ноги тяжелели, плечи горели под ремнями рюкзака. Хотелось пить, воду экономили, но пили. Разговоры стихали. Каждый шел в своем темпе, думал о своем. Это было тоже частью похода. Вот эта тяжелая середина пути, когда романтика уходит и остается просто работа ногами. Дед говорил когда-то: в походе познается характер. Тогда не очень понимал, что это значит. Теперь понимал. Вот здесь, на 3-м километре с тяжелым рюкзаком, когда кто-то начинал ныть, что устал и хочет домой, а кто-то молча шел дальше. Место для лагеря искали по правилам. Советский турист знал, лагерь ставят у воды, но не вплотную к берегу, на ровном месте.
Под деревьями для тени, но не под мертвыми деревьями, упасть могут. Подальше от муравейников. Это была наука, настоящая наука. Ее передавали от похода к походу, от старших к младшим. Когда находили подходящее место, останавливались, снимали рюкзаки. Это ощущение снять рюкзак после долгого пути было одним из лучших ощущений в мире. Плечи как будто взлетали, тело казалось невесомым. Ты мог стоять и просто чувствовать это, как хорошо, как легко. Потом начинали ставить лагерь, все по порядку, все распределено. Один ставит палатку, другой идет за водой, третий собирает дрова для костра. В советском походе не было лишних людей. Каждый делал что-то, каждый был нужен. Палатку ставили вдвоем. Это требовало координации и терпения. Колья, веревки, растяжки. Несколько раз все заваливалось, и надо было начинать сначала. Ругались немного. Потом, наконец, стояла. Ровно, туго натянутая, настоящая. Первый костер — это была поэзия. Дрова искали сухие. Это важно. Сырые не горят или горят плохо и дымят. Советский турист умел находить сухие дрова даже после дождя, под упавшими стволами, в гуще леса, где не мочило. Складывали шалашиком или колодцем. У каждого был свой метод, и каждый считал свой правильным. Спички. Первая не загоралась, отсырела. Вторая. Третья. Вот огонь. Маленький, робкий, надо беречь. Подносили сухую бересту, сухие листья, огонь брал, рос, крепчал. Первые языки пламени облизывали дрова, и вот уже настоящий костер, живой, трещащий, с дымом, уходящим вверх между деревьями. Запах дыма. Советский походный запах номер один. Он въедался в одежду, в волосы, в кожу, и потом дома, когда снимал куртку, этот запах еще долго оставался. Запах похода, запах костра, запах того, что было. Котелок вешали на рогульку над огнем. Это тоже было искусство. Рогульку надо было найти правильную, вырезать, воткнуть в землю под нужным углом. Вода закипала долго, казалось, очень долго, когда хотелось есть. Потом сыпали гречку или рис, открывали тушенку, советскую в жестяной банке с ключиком на крышке, смешивали, помешивали деревянной ложкой. Первая еда у костра была вкуснее всего, что ты ел в жизни. Это не преувеличение, так оно и было. Гречка с тушенкой из закопченного котелка, деревянной ложкой, сидя на земле у огня после долгого пути, это было лучше любого ресторана. Любого. Потому что ты заработал это. Потому что здесь, в этом лесу, ты это сделал сам. Ночью у костра время останавливалось. Темнело постепенно. Сначала сумерки, потом темнота густела, потом звезды. Советский ребенок из города редко видел настоящее ночное небо. В городе фонари, смог, дома. А здесь, над поляной, над лесом, небо было другим. Бесконечным, густым от звезд, с Млечным Путем, который был не абстракцией из учебника астрономии, а вот он, над головой, настоящий. Сидели у костра и говорили. Про всякое. Про школу, про девчонок или мальчишек, про то, кем хочешь стать, про то, что будет, когда вырастешь. Эти разговоры у ночного костра были особенными, честнее, чем в обычной жизни. Темнота и огонь делали людей откровеннее. Говорили вещи, которые днем не сказали бы. Кто-то рассказывал страшные истории. Это тоже был ритуал. Советские страшные истории у костра. Про черную руку, и про гроб на колесиках, и про красное пятно. Все их знали, все слышали 100 раз, но слушали снова. И все равно было немного жутко, когда лес темнел, и костер потрескивал, и ветер шевелил кроны деревьев. Сгущенку открывали торжественно, ложкой, по кругу. Каждый брал свою порцию из банки. Это был десерт, это было особенное, это было про то, что поход удался. Первая ночь в палатке — это отдельная история.
Палатка изнутри была тесной. Несколько спальных мешков рядом, ничего лишнего. Спальные мешки советские были тяжелые, ватные, но теплые. В них можно было спать даже в холодную ночь. Залезал внутрь, застегивал и оказывался в маленьком теплом мире. Снаружи был лес. Снаружи трещали ветки. От ветра или от кого-то. Снаружи ухала сова. Снаружи шумели деревья. И все это было немного страшно и одновременно прекрасно. Лежать в спальнике, слышать лес, чувствовать, что ты здесь, в лесу, в палатке, не дома. Засыпали быстро, устали. Но перед сном еще лежали и разговаривали через темноту, тихо, вполголоса, глупости и важные вещи вперемешку. Это было как продолжение костра, только без огня. Потом тишина, потом сон. Утром просыпался от холода и от птиц. Птицы начинали рано, еще до рассвета. И первые секунды ты не помнил, где ты. Потом вспоминал и улыбался. Палатка, лес, поход, вылезал. Трава была мокрая от росы. Роса в советском детстве была настоящим явлением, холодная, обильная. Трава блестела, как будто прошел дождь. Наклонялся умыться к реке, вода ледяная, аж дыхание перехватывало. Но после этого умывания просыпался окончательно и бесповоротно. Разжигали костер заново, кипятили чай. Завтрак, сухари, консервы, чай с сахаром. Снова вкусно, снова правильно, снова свое. И второй день похода начинался. Свежий, холодный, с росой на траве и с дымом от костра. И с ощущением, что ты можешь все. Что ты справился с ночью в лесу, что ты сам разжег костер, что ты дошел сюда на своих ногах с тяжелым рюкзаком. Это была свобода. Настоящая, советская, заработанная ногами и руками свобода. После первого похода был второй. Это тоже закон. Кто один раз переночевал в палатке в лесу, тот хочет снова. Не сразу, не на следующей неделе, но через месяц или через год снова начинал думать об этом, снова доставал список, снова проверял снасти и котелок. Советский поход становился традицией. Каждое лето, хотя бы один раз. Компания менялась, кто-то уезжал, кто-то добавлялся. Маршруты менялись, все дальше, все сложнее, потому что прошлый уже знакомый и хочется нового. Но котелок оставался тот же. И палатка та же. И тушенка та же. С каждым походом ты знал чуть больше. Уже не ставил палатку криво. Уже разжигал костер с первой спички. Уже понимал, как распределить нагрузку в рюкзаке, чтобы не так болела спина. Эти знания не брались из книг. Они приходили через ноги и руки, через ошибки и через опыт. И был момент, обычно лет в 14-15, когда ты вдруг понимал, что знаешь больше новичков рядом. Что можешь объяснить, как разжечь костер под дождем. Что можешь найти место для лагеря. Что можешь. Это было взросление. Тихое, без объявлений, без аттестатов. Просто однажды ты стал тем, кто знает. Советский поход давал это, без всяких курсов и сертификатов. Домой возвращались другими. Не изменившимися в большом смысле, но немного другими. Чуть взрослее, чуть увереннее. С пятнами от костра на куртке, которые мама будет отстирывать долго и безуспешно. С мозолями от рюкзака на плечах, с запахом дыма в волосах. И с чем-то еще. С чем-то внутри, что не отстирывается и не проходит. С памятью о том ночном небе над Полянной, о первом костре, который разжег сам, о гречке с тушенкой из котелка, о разговорах в темноте палатки. Советский поход с палаткой учил одной простой вещи, которую сейчас очень сложно объяснить детям, у которых есть все. Что самое ценное — то, что добыл сам. Не купил,
Не получил в подарок — добыл. Прошел пешком, разжег, сварил, переночевал. Это твое, это навсегда. Закрой глаза. Запах дыма. Звезды над поляной. Ледяная роса утром. Тушенка из котелка.